А ты знаешь, истина и правда – это не совсем одно и то же. Правда вся зависима от факта. Истина свободна и, быть может, не совсем стандартной и привычной. Там, где нужно, может стать слугою, может быть строга, категорично, плетью просвистеть над головою. Там, где правда ныла слезно, все смердит, надежды нету. Истина решала, нет, не поздно, выводила Лазаря ко свету. Там, где правда твердо заявляла, нам на всех не хватит рыб и хлеба. Истина тот хлеб приумножала, раздавая пищу прямо с неба. Правда нам доказывает – беден. Истина глаголит – ты богатый. Правда константирует нам – бледен, значит, болен. Вновь у правды факты. Истина же переубеждает. Ты силен, здоров, вставай с постели. Истина глаза нам открывает там, где мы идем, как в Артемии. Вспомни, правда обвиняла смело, поймана в грехе блудодеяния. Истина на женщину смотрела и производила покаяние. Там, где правда твердо требовала твердо, смерти за смерть, ведь это справедливо. Зуб за зуб, за око, вырви око. Истина иначе поступила. Божий Сын для нас стал откровением. Он назвал себя водой и светом, хлебом жизни, грешным во спасение. Истиной и жизнью вникни в это. Нет, не правдой, истиной назвался. Истина наполнена любовью. Правду исполняя, он смирялся, души наши искупая кровью. Помню, как она меня простила, исцелив мое ожесточение. Правда бы давно меня казнила и была права в своем решении. И ты знаешь, пусть со мною правда, от дебатов я тебя избавлю. Я сотру неоспоримость фактов, правду я свою себе оставлю. Говорите истину друг другу. Помнишь эту заповедь от Павла? Истину Христа, так дай же руку. Истина, она правей, чем правда. Аминь.